Всем привет, ребята! С вами Капучино Андрей, и сейчас я сниму ролик. И, ребята, у меня есть такой, ребята, такой битбоксик. А как звучит битбокс с именем, ребята? Вы готовы? С именем Best Bro 44. Best Bro. А мы начинаем. Best Bro. Ну, надеюсь, вам этот, ребята, битбокс понравился. Вот еще в конце такой битбокс. Кстати, и оцените, кстати, мою причесочку. И надеюсь, вам этот битбокс понравился. Кстати, самое популярное видео, где Мистер Бист отдыхал там, где он отдыхал за $1 и за 250 тысяч рублей. Вам очень понравится. Если там наберется 40 просмотров, то я сделаю новый ролик про Мистер Биста. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.